Жили-были котик-братик и петушок. Котик-братик ходил на охоту, а петушок сидел дома и глядел в окошечко. Лиса его и приметила. Пошел котик-братик на охоту, а петушку приказал: сиди, петушок, не выглядывай в окошко, а то придет лиса, утащит тебя на крутые горы. Ушел котик-братик, а лиса тут как тут подходит к окну и поет: петушок, петушок, золотой ты гребешок, маслиноголовушка, шелково-бородушка, выгляни в окошко, дам тебе горошко. Выглянул петушок, а лиса цап-царап потащила его. Несет лиса петушка, а он кричит: котик, братик, спаси меня, несет меня лиса в темные леса за крутые горы. Котик, братик, недалеко был, побежал за лисою, отнял у нее петушка, принес домой и приказал: иди, петушок, не выглядывай в окошко, а то придет лиса, утащит тебя в темные леса за крутые горы и козочек твоих обгложит. Ушел котик-братик на охоту, а лиса уже тут как тут прибежала и запела: петушок, петушок, золотой ты гребешок, маслиноголовушка, шелково-бородушка, выгляни в окошко, дам тебе горошко. Поклевал бы горошку, но боюсь, опять обманет лиса. Лиса поближе подошла, горошку в хату бросила, а из горошка тропиночку от хатки провела. Стал петушок клевать горошек по горошку, горошек по горошку, да и вышел из хатки на дорожку. Лиса его цап-царап и побежала. Кричит петушок: помоги, котик, братик, несет меня лиса в темные леса за крутые горы. Далеко котик, братик, был, а все же услыхал, догнал лису, отбил петушка и сказал: сиди, петушок, не выглядывай в окошечко, а то придет лиса, утащит тебя в темные леса за крутые горы, и козочек их не останется. На этот раз я далеко уйду, и выжить его некому. Только ушел котик-братик, а лиса уже под окном стоит и поет: петушок, петушок, золотой ты гребешок, маслиноголовушка, шелково-бородушка, выгляни в окошко, дам тебе горошко. Нет, ни за что не выгляну, опять обманет лиса. Только решил так, а тут мимо хатки поехали сани-самокатки. Сами катятся, глядеть хочется. Не утерпел петушок, выглянул в окошко. Только выглянул, а лиса его цап-царап. Закричал петушок: котик, братик, тик несет мне лиса за в темные леса, за крутые горы. Но котик, братик, далеко ушел, не слышал петушка. Унесла лиса петушка в темные леса, за крутые горы, и собралась съесть. Ножик наточила, печь затопила, за водой сходила, а петушок говорит: лиса, лисица, маслиноголубица, ты ничего не знаешь? Когда-то меня несла, мужики по дороге ехали, всю рыбу расстреляли, туда столько много зверей сбежало. Ладно, петушок от меня не уйдет, а рыбкой полакомиться можно. А лиса завистлива была, убежала, а петушку только того и надо. Думает, может, котик-братик выручит. А котик-братик вернулся в хатку, смотрит, нет петушка. Побежал в темные леса, за крутые горы, повстречал зайчика-побегайчика.
Зайчик-побегальчик не видел ты лису с петушком? Как не видел, из-за кустика глянул, а лиса с петушком по той тропинке бежит. Побежал котик-братик по тропинке, навстречу ему серый волк. Волк-волчок не видел ты лису с петушком? Видеть не видел, чуял, на ту полянку побежала. Побежал котик-братик на полянку, а там петушок. Взял котик-братик петушка, унес домой. Тут-то было радости. А лиса прибежала, злая-призлая. Ну, не удалось рыбкой полакомиться, с петушком расправа коротка. Глянула, а петушка-то и след простыл.